Так, всем здравствуйте. Сегодня 26 ноября 2024 года. Всем доброго дня, утро. Это город Тюмень, поселок Якуши. Печных дел мастера города Тобольска вот собрали вот такой вот каменчик. Я на это потратил 20 дней. Мой старший научный сотрудник потратил на это 25 дней. Арочку утопки, верхнюю арочку увозили в Тобольск к себе в цех. 40 штук кирпичей. И там он их 5 дней целых точил. Еще делал вот эти вот колонны. Не знаю, как их правильно назвать. Слева, справа. Делали это все вот простой болгаркой. Спрашивали, как мы это делали. Вот показываем. Болгарочка, лепестковые диски, чашка. Еще какой-то диск, не знаю, как он называется, но мы им постоянно пользуемся. Еще 2 трясных диска шли по бетону и по плитке кафельной. Ушло у нас кирпича 2340 штук ШБ-5. Кстати, здесь высота потолка 6 метров с половиной. Высота от подовой части и до конца 12 метров. Всем спасибо, кто написал слова благодарности. Крепкого всем здоровья, не болейте. Ну, шибко тут больше хвастаться нечего. Что еще показать? Звоните, кому надо, еще сделаем. Февраль месяц у нас свободный. Ну все, всем пока. И Минздрав предупреждает. Курение вредно для здоровья.